Международный фестиваль культуры Фазилия Искандера поистине стал одним из самых ожидаемых и любимых культурных событий для жителей и гостей столицы. В нынешнем году впервые в рамках фестиваля стартует режиссерская лаборатория «Сандро». Как отметил генеральный директор Русдрама Ираклий Хинба, в столь сложное и нестабильное время во всем мире к людям на помощь может прийти искусство, культура. На открытии фестиваля выступили министр культуры Гудиса Агарба и директор фонда Фазилия Искандера Шазина Агарба. На протяжении этих 7 лет в рамках фестиваля было реализовано значительное количество проектов, кинопоказы, круглые столы, конференции, детские акции и многое-многое другое. И сегодня я хотел бы поблагодарить наших гостей, молодых режиссеров, которые нас порадовали своим визитом и реализовывают замечательные проекты. А я вот просто хочу, как всегда, в своем стиле сказать от себя. Вы знаете, исключительный Фазиль, вы это знаете. Но вот по тому, как мы относимся к Фазилию Искандеру и к его наследию, я думаю, можно судить, кто мы такие сами, что мы строим, вообще какое государство мы видим. Затем состоялся показ 4 эскизов по новеллам романа Фазилия Искандера «Сандро из Чегема». Мини-спектакли подготовили 4 молодых режиссера – Роман Лыков, Линара Гадельшина, Андрей Маник и выпускник Щукинского училища Антон Корнилов. Работа над эскизами спектакля велась 4 дня. В лаборатории участвуют актеры Русдрама и приглашенные актеры Абхазского театра. Да мой муж 20 лет проработал в милиции. Да он знает каждый кусочек Абхазии с ее особенностями. Да он храбрый. Он сам лично участвовал в опасных операциях. А как он любит Сталина. Как он предан его политике. Он, между прочим, лично один сам раскрыл шпионскую организацию. В рамках проекта режиссерской лаборатории «Сандро» на сцене Русдрама актеры блестяще отыграли все 4 эскиза. Рассказ «Мула старого Хабуга», «Харлам Пойдеспина», «Игроки» и «Молния. Мужчина» или «Чегемский пушкинист». По правилам режиссерской лаборатории время на каждую постановку не более 40 минут. Режиссер эскиза Харлам Пойдеспина Роман Лыков отмечает, что выбранная им постановка очень легка для восприятия зрителей. Это красивая трогательная история любви и одновременно трагическая история более 30 тысяч греков, депортированных из Абхазии в Казахстан в годы сталинского режима. Мне кажется, что какая-то большая ответственность лежит, ставить здесь этого автора, потому что, ты какой-то свой взгляд приносишь, а у людей, для людей это, очень какой-то родной автор, с которым они который для них очень важен, да, он их. Вот, и у них свой взгляд. И для меня, очень волнительно, насколько наши взгляды, не то чтобы совпадут, они могут быть разными, но насколько они будут, скажем так, в диалог могут в какой-то вступить. Здесь очень хорошие артисты, и поэтому они очень помогли, сделать работу, в такой краткий срок. После просмотра каждого эскиза в фойе театра начиналось его обсуждение с участием приглашенных экспертов, в числе которых известные театральные критики России. Режиссер эскиза «Рассказ Мула старого Хабуга» Антон Корнилов отметил, что в сжатые сроки сделать небольшой спектакль задача не из легких, но они справились, потому что актеры отдают работе себя целиком. Для меня это, во-первых, очень интересно, потому что это что-то новое для меня. Я, честно говоря, первый раз в этом прекрасном городе, и мне очень нравится театр, то, как здесь работают все службы, как здесь, как раз артисты про самоотдачу вы меня спрашивали, они отдают себя целиком, потому что, представляете, 40 минут живого времени на сцене – это не только действие, это огромное количество текста, который не просто надо запомнить, его нужно обжить, обыграть. После просмотра и обсуждения всех 4 мини-спектаклей было организовано зрительское голосование. Из победившего в результате синтеза оценок жюри и зрителей эскиз в будущем году будет поставлен полноценный репертуарный спектакль театра.
Конечно, прелесть лаборатории, когда искусство рождается здесь и сейчас. Что-то, чего не было еще вчера, вдруг появляется. Мы делали режиссерскую лабораторию в 2018 году, и тогда спектакль «Электро», этот эскиз победил по результатам зрительского голосования, и мы потом его превратили вот в наш знаменитый уже спектакль «Электро», который идет в репертуаре нашего театра. В этот раз впервые тематика – это Фазиль Искандер. Роман Сандры из Чегема. Мы постарались сделать так, чтобы эти 4 новеллы были разными, чтобы у зрителя было где посмеяться, где призадуматься. Я думаю, что все, кто сегодня пришел к нам, выйдут из театра под большим впечатлением, потому что это настоящее театральное путешествие. Как отметили организаторы фестиваля «Стоянка человека», второй его этап пройдет уже в октябре. Алика Трапшиль, Ильдар Дамиров, Абхазское телевидение.